Как мы видим, согласно жеребьевке, уругвайская сборная начинает с центра поля, но уругвайцы, если говорить о болельщиках, в Белу Оризонте, безусловно, в меньшинстве. По своей публике сыграть успешно. Форлан подает угловой. Падает кто-то из уругвайцев. И что показывает судья? Желтая карточка. И, по идее, пенальти. Да, так и есть. Вот вам, пожалуйста. Говорил о том, что уругвайцам, в общем, нечего противопоставить команде Бразилии. Фред, что ли, пришел в свою штрафную площадь? Нет, Давиду Луису за то, что цеплял защитник лондонского Челси капитана уругвайцев Диего Лугано. Предъявлена желтая карточка. И Диего Форлан против Жулио Сезара. Пенальти в самом начале фактически матча. 13-я минута встречи идет. Бразилия-Уругвай. Форлан против Жулио Сезара. Ну, отметим, что мяч стоит не совсем на 11-метровой отметке. 10:70 до ворот Сезара. Удар! И Сезар парирует! Вот это настрой у сборной Бразилии! Казалось бы, и неплохо пробил Форлан. Может быть, не идеально, но Сезар в нижнем углу выудил мяч и сохранил нули на табло. Сборная Уругвая здесь уже не реализовывала как-то пенальти. Судьи на нее внимание обращают значительно реже, чем, к примеру, дают бороться вот в подобной манере. Но сейчас это уже не слишком принципиально. Да, действительно, Давид Луис не рискует пропустить ни встречу за третье место, ни финальный матч, в зависимости от результата. Ну и таким образом счет на табло не изменился, а потому... Длинный заброс в направлении на Неймара. Неужто пройдет? Эта передача проходит. Неймар! Добивать! Фред! 1-0! Смотрите, подкрадывался по левому флангу Неймар. И пошла туда передача. И дошла она. Неймар самостоятельно обыграть Муслеру не смог. Но Фред оказался тут как тут. Человек-гол в этой сборной Бразилии. Это Фред, 9-й номер команды. И сейчас, полагаю, в случае, если его родители и дочь присутствуют на арене, то нет более счастливых людей, чем родственники самого нападающего. Ну и он, наверное, главный из ликующих в настоящий момент. 41-я минута стала счастливой для команды Бразилии. Ну и в очередной раз не досмотрели за соперником защитники Уругвая. Фред открывает счет в матче. Паулиньо. Блестящая передача в направлении Неймара. Тот мяч обрабатывает. Сам обыграть голкипера не смог, но Фред великолепно просто разобрался с защитниками команды соперника. У Уругвая как был проходной двор в обороне, так он им и остается. Говорю только исключительно о текущем турнире. Вспомните, и нигерийцы сколько моментов имели. Про таитян не говорю, таитяне за скобками. Ну а про испанцев и вовсе вспоминать не хочется. Было такое впечатление, ну, может быть, с просонья оно у меня сложилось, что если бы захотели, то испанцы набросали бы полную авоську сопернику. Но единственное, что, может быть, не решились добивать уругвайцев. Сейчас же 1-0. Сборная Бразилии выходит вперед в концовке первого тайма. Только в таком случае я буду, скажем так, полностью удовлетворен от встреч текущего турнира. Но прекрасно понимаю, что у команд, которые выступают в этом Кубке Конфедерации, совсем иные планы на этот счет. Не только показать красивые встречи, но вполне возможно еще, вот смотрите, Кавани забивает, которого я нещадно критиковал все первые 45 минут встречи. Тут первая фактически атака сборной Уругвая. Многочисленные удары. Эдинсон Кавани. Первый мяч на этом турнире с левой ноги в дальний угол ворот Жулио Сезара. 1-1 в самом начале второго тайма. Встреча. Смотрим еще раз. Очень длинная атака сборной Уругвая. Суарес делает передачу на партнеров. Там бразильцы выбивали мяч. Тут же не Суарес, а уругвайцы поднимали руки. Дескать, было касание мяча рукой, но Кавани не выключился из игры. Марсело там оказался лежать на газоне. И прекрасный дальний удар. Удар в дальний угол удался Эдинсону Кавани. Тиаго Сильва, автор голевой передачи. Он, конечно, сам не рад подобному пасу, но первый же удар в створ ворот Сезара, если не считать удар Диего Форлана, становится голевым для уругвайцев. 1-1. А Кавани там не собирается догонять. А вновь Неймар у мяча. Их бы Неймаров клонировать. Один бы в поле играл, другой угловой и подавал! Паулиньо! 18-й номер откликается на передачу Неймара с угла поля.
второй раз поражает ворота соперника. 2-1 в пользу сборной Бразилии. Жулио Сезар готов на дельтаплане взлететь над стадионом в Белу-Оризонте. А Неймар подавал угловые и, наконец-то, заставил соперника ошибиться. Паулини попадает в очень плотные тиски фоторепортеров, болельщиков, партнеров по сборной Бразилии. Пентакампионы вновь выходят вперед в счете. И сил-то у уругвайцев уже нет. Телевизионщики, все на свете там. Объятия Паулиньо и Давида Луиза пытаются сейчас зафиксировать. Кто на фото, кто на видео. А кто-то, может быть, еще и не понимает, на какой великой игре ему довелось побывать. Смотрим еще раз. Неймар на дальний угол вратарской. Муслера думал. Ну и прямая дорога Фернандо Муслере за тем индюком. Грубо, конечно, но только голкипер должен либо играть на ленточке, либо выходить. Фернандо Муслера не сделал ни того, ни другого. И увидел мяч только в сетке. Только уже за спиной. Луис Суарес разводит руками, словно говоря голкиперу: куда ж ты, родимый? Луис Фелипе Скалари продолжает ликовать и штамповать победы вместе со своей командой. Победа эта может стать 11-й к ряду для сборной Бразилии в Кубке Конфедерации. Паулиньо. Выступающий за Коринтианс.